такое ромы? Разделяются среди них очень много. Есть нация ромы, а диалектов около 50, наверное, диалектов. И вот могут сидеть напротив э, друг друга два ромы, и не, и не знают, как спелкуватыся на своей родной мову. Надо переводить. Такие моменты есть. Встречался такой, я был в Венгрии на международном фестивале. Я шоу-бизнесом занимаюсь вообще, да, концертная деятельность у меня в основном. Я художественный руководитель э, цыганского шоу-ансамбля «Барон». И вот я был в Венгрии на международном фестивале. Просто такая ситуация, да. С Румынии, румынские э, Ромы сидят, и с Болгарии. И что пытаются друг другу сказать? Я там живот надрывал себе зеркал. А я знаю диалектов очень много. Я множество диалектов знаю. И спілкую с теми, с теми, с теми. И я уже переводчиком был, шовенька же ебутся, и, и там попадали все. Да, там со смеху умирали люди. Вот такая ситуация. Да? Вот, видите как. Так что такое дело. Ромы – это одна нация. Да, ну, нация, сказать, громко сказал, народ, народность, да, такая, скажем, да. На фоне 40-миллионной армии украинцев, скажем, да, это мы где-то получаемся 1%. Наша фамилия Оглы, да? Я Петр Оглы. Ну, Оглы фамилия вам должна. Говорить, что мы к тюркским нации наци... относимся. То есть татарам больше, да? Азербайджанцы татары. И, и язык, естественно, у нас больше э, похож на тюркский, больше пересекается в нашем диалекте, э, больше тюркского языка. Да, и тюркский язык пересекается, очень много сходств. Ну, это говорит о том, что мы относимся к крымским татарам вообще -то. Есть вот, э, вот сервы, говорят на них, это с Украины. Это Укра... Они даже дома спілкуются у... чисто украинской мовой. Вот. Украина, Украина, чисто на Украине, которая симилируется уже э, дуже давно. Мы говорим о них «сервы». Сервы, значит, украинские цыгане. Вы говорю, лучше общаетесь, говорю, чем украинцы, по национальности, которые я многие знают, которые вообще не знают собственного языка. Ну, не ромскую знают свою ясно там да, ну, свой диалект там да, сорбийский диалект. Я знаю их диалект, общаюсь свободно с ними да. Я сюда приехал значит, в 1984 году, город Алмата, знаете, такой, да, это бывшая э, столица Казахстана. Практически вся моя семья, мои дети родились там, все из Казахстана. И вот я приехал сюда. И вот началась моя деятельность. Там я закончил казахский, Казгу, Казахский государственный университет. Факультет четырехгодичный. Общественная профессия получилась руководитель эстрадного оркестра. Всю жизнь по музыке я был. Пока учился, вечер, днем ходил в университет, а вечером в ресторан играть. Чтобы, ну, подрабатывать надо было студент. Да. Я профессиональный гитарист, вокалист. Меня знают по всей Украине тоже. Да. На различных презентациях был. Ой, каких только не был. Тут у меня сестра жила уже тут в Украине сколько вы там будете жить, давайте переезжайте сюда. И вот она, не знаю, почему вы приехали, ну, как-то получилось так, мать, отец, решили так. Давай поедем на Украину. Ну, и поехали мы сюда. И вот тут началась моя деятельность. Я уже в ресторанах работал, и концерты, и только все по музыке. богатую Багато родителей, которые хотят, чтобы дети их учились, но нет возможности такой финансовой, скажем, да. Вот он закончил школу, надо в высшую свиту, и вот все, и на этом закончил, это не гроши, чтобы платить, оплачивать а него нет возможности такой. И за это многие, у кого есть возможность, то сейчас учатся, есть, я знаю, дуже много людей, которые сейчас в высших учебных заведениях находятся из-за из из финансирования, финансов. Вот эта проблема финансов. Вот заканчивают, там, десятилетку закончил, и, там, девять. Сейчас да, и вот все, пошел на свой хлеб, уже не учится дальше. Другие есть вообще, два-три э, класса походил, все бросил, уже бег, и где-то там ничем не занимается вообще. Такие есть, много людей. Я, на момент, меня заставлял, я а заставил, вот их учись. Ну, я как-то был, с детства как-то к этому настроен, чтобы получить высшее образование. Mm -hmm. это получилось. Ну, mm -hmm. кто кто хочет тот всегда, знаете, вечная борьба, как Давид и Голиаф, помните, да? извечные враги, извечная борьба между ним. Контролируем, чтобы все дети ромские ходили в школу. Це сейчас строху, я контролирую ее все испытания, чтобы не было на это там. Два-три роки, два-три роки повчився, вже він грамотний став. Да Ні, зараз ходять в школу, багато дітей ходять. Є такі, хто хоче щось таке. Ну, нахально не буде. Знає. Ну, багато. Як особисто контролюється питання, щоб учили, навчалися. Дуже багато зараз юридичні факультети за в Одесі 5 людей закінчили, тільки що один на відділення прокурора що вже такий. Багато людей такі. С учеными степенями я встречал, Ромец, такие, профессор, кандидат наук. Всем сейчас мы живем в этой стране, и вы, и мы. И вы, и мы. Чем сейчас, от... мы чем отличаемся от вас? Скажи, мы что, другой хлеб какой-то особенный едим? Или вы какой-то особенный хлеб едите, да? Мы все идем в магазин, покупаем тот же хлеб и кушаем дома. Пьем минеральную воду или что там, чаю, то еще вот. Чем это отличается? И наши проблемы, какие происходят на территории Украины, они затрагивают все сферы, скажем, все затрагивают. И проблемы мы люди, какая нас, какой национальность, это уже не имеет значения. Мы пользуемся тем, с той проблемой, которая существует на тот момент. Она на всех нас распространяется, и мы уже никуда от нее не денемся. И тут уже не имеет значения, какой на ты национальности тут живешь. Или украинец, или ром. Мы встретились с проблемой. И вот как-то надо ее решать, или пристраиваться к ней, или утерпеть терпеть надо. И вот уже думай, как тебе выйти с этой проблемой.